В общем, я, все. Пожалуйста, я сейчас не буду подсчитывать голоса. Кто согласен с тем, кто что я сказала, кто не согласен. Давай, я завершу. Скажите, а кто у вас входит в инициативную группу? Она у вас вообще да. есть? Да, Он, люди, все... ставьте, кто был в инициативной группе, пожалуйста. Чтобы было понятно, кому кому предъявлять, какие претензии. Если у вас ее нет, вы ее создайте. Вот вы сейчас все вместе предлагаете. Создавайте, определите количественный состав. Да? И тогда будет понятно, к кому можно подойти и сказать, дай мне положение почитать. Ну, логично. Да. Тогда определяйте. Когда конкретно, либо, на Пожалуйста, Пожалуйста. И скажите, все с этим согласны? Или может кому-то что надо провести собрание? Сегодня обсудить до 4 часов вечера. Это положение или. Положение да. нет, что обсуждать.

Сразу одним вопросом решайте. Количественный состав и создание группы. Да. Мы сейчас обсуждаем то, кто согласен с этим, потому что мало ли кто-то, кому-то это не нравится. Давайте так, кто против, потому что стало очень много. У меня просто нет. встречное предложение. Давайте сейчас ой, это положение обсудим. Самые грубейшие ошибки как-то вынесем, чтобы давай новая раз, группа их не, раз. не совершила. Чтобы мы в следующий раз не пришли. Вот так вот. Давайте на следующий раз, давайте на следующий раз. Да хотят, Пусть я хотят. Потому что в следующий раз, вот так вот, мы придем. Ой, давайте в следующий раз. Ты не, не раз. поняла, в чем проблема? Проблема в том, что студенты не ознакомлены с этим положением. А сейчас я покажу. Сейчас будет оговорена дата. Например, 4 апреля. Студенты 4 апреля должны увидеть положение, написанное инициативной группой. Дальше. После этого студенты, Прихожу к ней группу. Я говорю, скажите, пожалуйста, что это такое? Мне это не нравится, я за это не буду голосовать. Здесь неправильно, здесь там. Так и так. Да, потом, когда инициативные группы, когда все студенты явно будут ознакомлены, там, не знаю, мы сейчас решим, это будет три дня на ознакомление, четыре дня, не знаю, неделя, может, кто-то внимательно читает. Тогда будет вообще, вообще. Сейчас придем и будет вопрос дня. Пожалуйста, скажите, кто за положение? Все. Это, это, займет, за 5 минут. Вик, Не создавай больше. инициативную группу. Ребят, кто хочет а туда, кто поднимайте хочет, группу. Он кричал, пускай идет. Вот. Как, как тебя зовут? Вот ты больше всех возмущалась. Вот у меня просто пожелание. Вот Я? мне бы хотелось, чтобы ты хотела в Я хочу возглавить инициативную группу. Я тебе больше скажу. Записывайте предложение. Вот и рекомендую Протоколы записывайте. Вот девушка, все как ваша фамилия. Вы предложили, как ваша да. фамилия? Я не предложила. Я не, в, не хочу входить. Нет, вы сейчас сказали, я предлагаю вот да, эту девушку, девушку скля... Так вы скажите, как ваша фамилия, ее а, фамилия, ее чтобы протокол внесли. А, кто предложил а, и кого да. предложил? Скляр, предлагаю Склал... Бирюкова, Скляр. Бирюков. вот, пожалуйста, один человек есть. Дальше кто да. еще желает? Вы желаете сами да, выдвигаться? Да, да. Поднимайтесь и говорите, я выдвигаю себя, я такой-то. Да, количество состав. Вы количество определите да, сначала, сколько вам нужно. Сколько вот если пять, ставьте на голосование. Проголосовать за создание инициативной группы в составе пяти человек. И голосуйте? по каким-то причинам, что тогда они делают? Но ну, вы не вовремя там узнали, так, у люди. Быть, там уехали вы... люди Вы можете договориться, у всех есть телефон.

вопрос о том, все ли студенты согласны с численным количеством инициативной группы 5 человек. Я поняла. Что? А, Смотрите, Мы инициативную группу создаем только из студентов СЭУ, харинадут, да. да? Конечно. Да. юристы, администрации не важны. Не важны. Громадские организации и другие помощники тоже. А, хорошо. Да, это обязательно. Все. Только это студенты не могут.

Кто против? Хорошо. Кто отремонс? Кто против? Кто а? Кто отремонс? Ну, я объясню, я просто... Я что все равно больше кандидатов, но все равно я не тебе, поэтому я удивлюсь. Сейчас, Три, три, четыре. А?